хочу объяснить, почему вот такой ажиотаж вокруг меня. Я, я там времени у вас займу, чтобы вы просто понимали вот эту картину, почему сейчас суда в суд кидают, почему с простой банальной хулиганки просто выросло покушение там на, на Значит, в 22 году, когда началась полномасштабная война, ну, так, так получилось, что, ну, я, я собрал огромное количество людей, которые были уже вооружены, мы знали четко, что у вот них колонна уже на праворы. Ну, нам уже показали, где там занимать позиции, оборону, Получается, ну, мы, нам уже даже уже сказали, там, что где-то часа через два-три, ну, колонна будет уже под праворами. Мы занимали там все оборону всего все, все, камина. Что мы поймали? С тех людей, кто там занимался, ну, оборудов, добровольцы, добровольцы было, часть там 78 и подъехала часть, короче, СБУ Альфа, там было 4 экипажа. Вот это все, кто был на э, обороне праворов. Короче, примерно где-то в часов 9 вечера к нам прибегают... Полиции не было вообще, хотя полиция там должна была стать. Где-то часов в 10 вечера к нам прибегают ну там, где мы на дорогу залез, к нам пробегают два полицейских с нашего Боровского района. И заявляют что там, ну, там свидетели, мы показания давали, нас опрашивали уже потом. Но ну, я сейчас забираю на место, потому что мы и начальника милиции, и Боровского сняли. И эти два парня, короче говоря, ребята, мы, короче, мы с вами, ну, говорит, весь райотдел собирается сдаваться. Мы, бы ну, ушел. с ну, посадили, там, полковник, а, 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 и он попросил, чтобы я с собой взял еще 10 человек, и мы на двух джипах, короче, туда проехали, в рейн Вышел начальник, начальник Рейн-Гена, и он тут же, что при нас, там, мы, что свидетели есть, они все давали показания, кто был туда, все. И оно сейчас есть, там, у него эти показания. Все. Вот он вышел и говорит, вы, говорит, дурачки, говорит, вас сейчас поубивают, лучше сдавайтесь. И, короче, нас поменяют, мы сдадимся, мы город не удержим. Сдавайте все. Ну, нашел, нашел бойцы Альфы, короче, надавали ему пендюлей прям, ну, там, на улице. Сказали, есть там какие-то, ну, еще там патроны, чем защищаться. Ну, они там, там повыносили, там, дали все. Ну, и опять же, эти бойцы Альфы, короче, поставили джип с пулемета. Мы приказали, не дай бог, кто-то хоть не выйдет короче, вам хана. Я просто был свидетелем этого всего, также я и, ну, тоже там добровольцы. У нас потом опрашивали, это же, ну, поднимал этот вопрос. Почему? то ну, по Все, кто себя как проявлял в тот момент, все были, были записаны на всех уголовных дела. Просто, что я получился как и свидетелем, и очевидцем этого всего, что было. И теперь я же, вот это сейчас расправа идет. Расправа мне теперь, одну от Отряд полиции. За то, что я видел, давал показания. Все. И дело такого рода, колонну мы эту отбили. Мы там двое суток у нас бой был, там тоже и потери. были. Ну, колонну мы отбили без, без, без полиции, ничего, своими силами. И довольно-таки успешно. Все. После этого там, нас уже собирали, как уже когда уже колонну отбили, там прошло пару, пару двух недель. Приезжали, нас давали там место СБУ, там нас человек 15 давали кто? видел как все мы давали эти показания почему там ну, и начальника милиции по-тихому сняли дальше эти дела ну я задавал вопрос а чего там не отвечаю ну мне сказали говорят, время придет эти материалы эти документы все поднимутся и все ответят сполна. кто себя как вел еще а сейчас я просто понимаю что это расправа надо мной вот просто расправа они знают как я себя провел они знают как они себя вели и все это знают проворак вот, вот, вот это дело, ну знают все, оно вышло уже далеко. И вот этот беспредел, я столкнулся с этим. Они говорят, я опасный для общества. Так я это общество два года защищаю. Два года у меня все есть послужной список. Какие операции я проводил? Ну, как-то так у меня оно ну, получалось, и в моих Везде мы были, там где тяжело, там, там была моя везде группа. Сейчас проехал, понятно. Ну я, я сподвигнулся. Там Выпивший был, ну, я это не отказал. Ну там хулиганка. Ну все сделали, что я как бы все, хотя там этого не было. Ну я еще раз благодарю, что это просто вот расправа над, над патриотами, над теми, кто что-то делает. Вот и все. Просто я, я вас прошу, дайте мне возьмите на события забовязанные. Я приеду опять же воевать, я могу, могу. мой батальон стоит сейчас на покруге. Все, надо будет на суд, я всегда приеду.